Ребята, привет! Продолжаем рубрику «Здоровье». Не так давно мы ездили в Минск и на плацкартном вагоне, ну разницы нет, купейный, плацкартный вагон, попался нам попутчик, сосед с особенностью. Ребята, он ночью очень сильно храпел, мужчина в возрасте, невозможно было уснуть, невозможно было спать. Итак, послушайте. И давайте сегодня разберемся, что такое храп, почему он появляется и что с этим, в принципе, можно сделать. Ребята, храп может быть как физиологической особенностью человека, так и симптомом какого-то заболевания. А также с возрастом мы знаем, что люди преимущественно начинают храпеть. Итак, при нормальном дыхании из полости носа воздух равномерно, спокойно поступает в гортань, в трахею и легкие. Это сопровождается тихим, ровным дыханием. Храп возникает, когда воздух не может свободно проходить через дыхательные пути. Возникшая при этом вибрация мягкого неба и язычка ведет к эффекту трепещущего флага, ну условно, и характерному звуку, напоминающему свист, дребезжание или рычание. Чем больше сужены дыхательные пути, тем мощнее воздушный поток и сильнее храп. И какие же факторы влияют на вот этот храп, условно, ребята? Это первое, наверное, пол. Мужчины, ребята, храпят примерно в 2 раза чаще, чем женщины. Возраст. По мере старения тонус мышц снижается, что ведет к сужению дыхательных путей. Семейный анамнез. Да, ребята, храп может передаться по наследству. Если у вас храпят родители, мама, папа, то есть определенная вероятность, что храп это перейдет и к вам. Ожирение. Отложение жира в области шеи сдавливает просвет дыхательных путей. А также может повлиять особенное строение дыхательных путей и даже челюсти. К ним относятся увеличение языка, аденоидов или миндалин. Это особое скопление мягких тканей в области носа и глотки, удлинение язычка, треугольного выступа на мягком небе, а также маленькая или смещенная назад нижняя челюсть. Затруднение носового дыхания. Некоторые люди храпят только в периоды аллергии, либо заложенности носа, простуд. Искривление носовой перегородки или полипы в носу также могут нарушать дыхание. Беременные женщины чаще храпят из-за гормональных изменений и увеличения массы тела. Далее, алкоголь или, допустим, прием снотворных препаратов. А также сильная усталость вызывает сильное расслабление мышц языка, мягкого неба и глотки. Далее, сон на спине приводит к провисанию мягких тканей и сужению просвета глотки. Многие считают храп неприятным, но достаточно безобидным явлением. Ну, ребята, иногда это не так. И храп может свидетельствовать о, допустим, о появлении достаточно серьезного заболевания. Это апноэ, обструктивное апноэ сна. При этом во время сна происходит периодическая остановка дыхания. В результате снижается количество кислорода, поступившего в организм, и нарушается длительность и качество сна. В дальнейшем это может стать причиной повышения артериального давления, инфаркта, инсульта, сахарного диабета и внезапной сердечной смерти. Человек с апноэ сна опасен и для окружающих, поскольку может стать причиной бытовых и дорожно-транспортных травм. Из-за дневной сонливости. Вторая причина, ребята, исследования показали, что храп может ускорять появление такого заболевания, как атеросклероз. Да, ребята? Потому что вибрация передается на сосуды и травмирует их, так же, как работа с отбойным молотком вызывает вибрационную болезнь. Храп может разрушить уже появившуюся атеросклеротическую бляшку и стать причиной инфаркта миокарда и инсульта. На что стоит внимание обратить, ребята, и когда стоит все-таки обратиться к врачу. Итак, во-первых, если храп у вас появляется чаще 3 раз в неделю, храп, сопровождающийся внезапными периодами тишины, храп у человека с ожирением, поверхностный сон, дневная вялость и сонливость, снижение концентрации внимания, утренние головные боли, повышение артериального давления, боль в горле при пробуждении, ночные боли в груди. Ребята, храп не только влияет на наше здоровье, но и влияет на наши отношения, ухудшает их. Исследования показали, что храп – 3-я по значимости причина разводов после супружеской неверности и финансовых проблем. Это неудивительно, ребята. Громкость храпа в среднем составляет 50-60 дБ, что эквивалентно громкому разговору.
Низкое качество и недостаток сна может сделать человека вспыльчивым и раздражительным, снижает способность сопереживать и справляться с конфликтами. Человек, который вынужден уходить в другую комнату среди ночи, может почувствовать обиду и злость своего храпящего партнера. Что необходимо делать, чтобы избавиться от храпа? Это устранить причину заужения дыхательных путей, ребята. Поэтому таким людям рекомендуется снизить массу тела, избегать употребления алкоголя и спать на боку или со специальной ортопедической подушкой. В некоторых случаях используют такие средства, как шины и капы. Они немного выдвигают вперед нижнюю челюсть, что помогает воздуху свободно проходить в легкие и уменьшает вибрацию мягких тканей. Есть даже, ребята, СИПАП-терапия. Во как! При этом специальный аппарат прокачивает дополнительный воздух через маску и удерживает расслабленные мышцы открытыми. В некоторых случаях, ребята, храп лечат хирургическим путем. Такое тоже бывает. Хирургия храпа включает в себя уменьшение ткани мягкого неба с помощью лазера или высокочастотных токов, удаление миндалин или аденоидов и выпрямление искривленной носовой перегородки, ребята. Итак, ребята, как смог, донес информацию. Подписывайтесь, лайки, дизлайки. И очень интересно ваше мнение, ваш опыт. Храпите ли вы, как вы с этим боретесь? Или храпит, может быть, ваш близкий родственник или друг, знакомый? Вообще, стоит с этим бороться? Или пускай, во-первых, окружающие слушают вас, испытывают к вам негатив возможный. И, тем самым вы, возможно, будете наносить вред своему здоровью. А также, возможно, вы можете проглядеть какое-то заболевание. Ребята, пока, будьте здоровы!